Сегодня в Вене начались судебные слушания по так называемому делу Алиева. Перед австрийским судом предстали экс-председатель КНБ Казахстана Альнур Мусаев и бывший сотрудник службы охраны президента Вадим Кошляк. Они обвиняются в том, что вместе с Рахатом Алиевым похитили и убили топ-менеджеров Нурбанка Жолдаса Темралиева и Айбара Хасенова в 2007 году. Напомню, накануне австрийские СМИ сообщили, что Альнур Мусаев рассчитывает на оправдательный приговор. Всего по громкому делу проходят более 60 свидетелей, большинство из которых прилетят из Казахстана.